над землей. Голос мой кричит по радиоволне. Прямой эфир на целый мир, и все подвластны станут мне. Музыкальный бассейн хочет слышать его целый мир. Не борись и покорись всему, что пожелает он. Музыкальный бассейн, мы солдаты, а он командир. Скорей иди, смелей кради, таков его закон. Оставь борьбу, поверь в судьбу, шире рот и громче пой. Дружно так, делай шаг, ведь я всевластен над тобой. Музыкальный мастер хочет слышать его целый мир. Не борись и покорись всему, что пожелает он. Музыкальный мастер, мы солдаты, а он командир. Скорей иди, смелей кради, таков его закон. Вдвоем, увы, остались вы. В этот раз все против вас. Будь со мной, проснись и пой. Верь, настал твой звездный час. Музыкальный мастер хочет слышать его целый мир. Не борись и покорись всему, что пожелает он. Используешь канарейку в качестве инструмента зла, поганая тварь. И не надейся, что я буду танцевать под твою дудку. Ей придется петь так же высоко, как пою я. Закрой пасть. Ты опять одержал верх, герой. У тебя, оказывается, очень приятный тенор. Вообще-то у меня баритон. А так петь я смог благодаря бет-усилителю с автоматической настройкой. Какой умный парень. Раз все успешно закончилось, может, покатаемся на байке? Извини. Преступность не делает перерывов на обед, и я тоже. Еще увидимся, канарейка. Прыгивай. Она погибла. Нет времени горевать. Так жаль, она была хороша. Ну что за смертельная гонка без маленькой смерти? Эта штука генерирует электромагнитный импульс и пробьет дыру в силовом поле накопителя, но на долю секунды. Этого времени достаточно для одной стрелы. Но у тебя нет стрел. Пора, мистер Стрела. Давай! Это того стоило.
Спасибо, Гай. Так, быстрее. У нас мало времени. Вперед, команда! Герои! Никого не забыли? Нет! Ну все, Бэтмен, тебе уже недолго осталось. Так, это источник энергии военной Луны. Мы сможем его уничтожить? О, да. Это было здорово. Может, повторим? Браво! Браво! Вы вели себя достойно, безжалостно и коварно, выше всяких похвал. И вы унизили моего чемпиона! Моего бывшего чемпиона, точнее. К сожалению, такой мир, как Земля, в котором полно героев, мне совсем ни к чему. Поэтому я его уничтожу. Но ты обещал. Мой тебе совет. Не доверяй тому, у кого есть военная Луна. А я и не доверяю. Моя военная Луна! Продолжай, Мангул. Ты же должен сказать, проклятие опять сорвалось. Ваша взяла, смертные. Но прежде чем я уйду, я вас уничтожу! Опять промах, Мангул. Единственное место, куда ты уйдешь, это маленькая камера. От одного удара, слабак. А зачем мы едем в Готэм? Затем, мой бесценный коралл, что Готэм-Сити одно из старейших и имеющих огромное историческое значение поселений на суше. Это центр мирового искусства, коммерции, культуры. Закрой окно. Ты хочешь повидаться с Бэтменом, да? Что? Здесь живет Бэтмен? Да неужели правда? А я и не знал. Подождите здесь, я сейчас вернусь. И запри двери. Бэтмен! Держись, старина! Аквамен, берегись! Рад, что ты с нами. Артур, где ты? Сегодня отличная поклевка. Такое ощущение, что меня ударили по голове кувалдой. Все хуже, чем ты думаешь. Моя семья и изверг. Отпусти их немедленно, не то я тебе... Молчи, промокший сопляк! Как я уже объяснял Бэтмену, мои зонтиковые снаряды накроют город и распылят паралитический газ в количестве, достаточном для того, чтобы все его жители потеряли сознание. Стоит только нажать кнопку, и тысячи зонтиков полетят из этих стволов по параболической траектории во все уголки города. Я виноват, что вы в это влипли. Я подвел вас обоих. Все нормально, папа. Возможно, отпуска не для таких людей, как мы. Разве они нужны, если ты любишь?
любишь свою работу, а ведь ты любишь свою работу. Почти так же сильно, как я люблю тебя. Простите, я не помешал? Я бы не хотел вас беспокоить, пока буду запускать свои зонтики. Покажи ему, дорогой, почему ты король морей. Я тебе сейчас клюв пообломаю, пингвин. Бэтмен? Освободился? Вперед, мои пернатые помощники! Уничтожьте их! Пора героям взяться за дело. Классно сказано, моя королева. Бэтмен, семья Аквамена, полет пингвина. Вот это я понимаю, клевый отпуск. Прогноз немного изменился, пингвин. Вероятность тянуть срок в тюрьме Блэкгейт 100%. Ты за это заплатишь, Бэтмен! Иди, твоему другу нужна помощь. Оставь и на мою долю, приятель! Приготовиться к отражению атаки! Я тебя прикрою, дружище. Сейчас я подпалю тебе крылья, Бэтмен. Вышла. Поскольку Бэтмен оказался упрямым, Джокер, может, ты мне не откажешь? Я знал, что ты появишься, поэтому есть сюрприз и для тебя. Твоя собственная ловушка, предназначенная специально для Бэтмена. Можешь действовать. Джокер? О, Бэт, дружище. Нам было весело, и я с удовольствием поиграл с тобой в героев. Но это не по мне. Вот здорово! Тоннель? Тоннель! Так вот как он это делает! Я заберу то, что смогу.
Но когда я вернусь со своими друзьями, заберу остальное. Я смогу рассчитаться с Бэтменом наконец-то. Я знал, что ты предашь меня, Джокер. Ты прав. Я могу рассчитывать только на себя. За долю секунды, что меня здесь не было, я целую неделю провел в параллельном мире. Мне удалось проделать огромный путь и кое-что узнать. Я сумел найти себе подобных и самого себя. Приступим. Увеличение. Отойди, смешливый болван! Ни за что, подделка! Он мой! Мне начертано разделаться с этим героем! Зараза! Пойдите разберитесь с Джокерами. Никогда не знаешь, что от них ждать.